Как-то само родилось, знаете, лежало у меня в мастерской ведро вот этих обрезков треугольных разной формы, да? И долго я не мог решить, что из них можно сделать, понимаете? Но жалко было выбрасывать, потому что нормальное нержавое железо. Ну, потом потихоньку как-то начал формироваться. Идеи, они витают в воздухе, только надо их иногда улавливать и вовремя зарисовывать, чтобы они не ускользали.